Ой, ладно, я отойду. Крутить. Ты поднимешь меня? Нет. Подожди. О, через костел прыгнул. Да, через костел прыжки пошли. Виталик, вставай сзади, держи, я за руля буду держать, чтобы не Денег, падать. ножик нашел? А ты просто поднимай жопу ему и все. Потому что не падай. Седай. Седай, кажу. Крути! О, Позойся. вот. Все.